Я не умею говорить красиво. Но мои бойцы просили донести народу Украины. Я не раз давал интервью по телевизору. Но этого вам не доносят, не показывают. Я два месяца принимаю участие в боевых действиях в Славянском. я не могу назвать, все прекрасно понимают, чем это чревато. Но единственное, я могу сказать, за два месяца координации с Министерством обороны у нас нет. Мы сами принимаем акции по поводу уничтожения сепаратистов, террористов и всего остального. У нас есть координации с Министерством обороны, они не отдают приказы там. то есть люди, которые находятся там, умирают. Вчера вечером прямым попаданием в Миноборг на расчет погибло 4 человека. Это мои друзья, один тяжело раненый. Буквально два дня назад разбомбили блокпост 1-2. То, что происходит там, не доносят вам. Телевидение этого не покажет. Я не раз повторяюсь в интервью, но я этого не видел. Не видели мои люди. Я хочу сказать, что за два месяца ничего не поменялось. Я хотел бы призвать всех вас, находящихся здесь, своим друзьям, родителям, близким. Это как 41 год. Война идет уже два месяца. Это не операция о том, не принимают два танка, две пушки, 20 человек. Люди умирают каждый день. А тяжкое перемирие, это как смерть подобное они отрабатываются уже в весь рост 650 метров. Мы наблюдаем за ними, они завозят, укрепляют боты, укрепляют систему обороны. Со стороны Кроматорска заходят тяжелая артиллерия, танки, пушки и все остальное. Мы все ждем и все чего-то ждем. А люди мои погибают каждый день. Я... я хочу сказать спасибо огромным организациям, правым сектору и всем другим организациям, которые на передовую которые на привозят бойца, пищу, привозят ферму. У нас есть только вооружение и боеприпасы. Всего одного у вас нет. Я смотрю, у вас какие у них красивые машины. А цена человеческой жизни это просто типа Это просто представление, что он все остальное. Я единственное прошу, не собирайте деньги, а привозите на передовую. Покупайте то, что нам надо, и передавайте непосредственно нам. Оно нам не доходит. У меня люди ходят в разорванной одежде, у нас нет в России формы. Но каждый из них, каждый днем мы становимся сильнее и крепче. И если Россия задумает втянуть регулярной части противовесна, так я на том силой духа у нас хватит им противостоять. Вы можете все спокойно, はい。